Почему Вайланд? Здравствуйте и добро пожаловать! Меня зовут Йохан Вайланд. Пожалуйста, входите. Я буду вашим экскурсоводом. Посмотрите сюда. Год 1874. Вот здесь все началось. А сейчас разрешите показать место, где я воплотил свои лучшие идеи. Вот здесь, в ванной комнате. В 1894 году я изобрел эту водогрейную печь, работающую на газе. В те годы это было настоящей революцией. Позже, в 1930 году, я разработал первый настенный газовый водонагреватель. Его дизайн отвечал утонченным требованиям самых взыскательных потребителей. Это открытие стало рождением отличительного дизайна Вайвона. Следующая важнейшая инновация была представлена в 60-е годы. Мы выпустили на рынок первый настенный газовый котел для индивидуального отопления. Позже мы успешно объединили отопление и горячее водоснабжение в одном аппарате. Так появился комби-котел. Дальше больше. Системы и оборудование становились все лучше и лучше, более экономичными и более эффективными. Сегодня мы завоевываем уважение и доверие потребителей и партнеров по всему земному шару, поскольку мы готовы предложить решение для каждого случая и каждого источника энергии нас объединяет общая задача ⁇ максимальная эффективность. Уже сейчас мы думаем о следующем поколении, предлагая потребителям системы, которые заботятся об экологии. Они работают на возобновляемых источниках энергии, которые дает нам воздух, земля и солнце. Каждый день мы думаем о будущем. Наши инженеры, работающие в Германии, Постоянно разрабатывает новое оборудование, технологии, системы, которые становятся все проще и проще в использовании и которые уже сегодня отвечают требованиям завтрашнего дня. Наша команда из более чем 530 профессионалов разрабатывает эффективные технологии будущего. На производстве мы заботимся о том, чтобы каждая деталь отвечала самым высоким стандартам настоящего немецкого качества, то есть была самой лучшей. Это качество относится к каждому продукту Вайланд. Качество Вайланд – это совершенство до самой последней детали. Именно поэтому и в вопросах сервисного обслуживания наша цель – быть лучшими. Мы можем достичь этой цели только с помощью надежных партнеров и качественной технической поддержки. Ну что ж, вы увидели все. А сейчас прошу извинить меня. Меня по-прежнему ждет много дел. Потому что Вайланд думает о будущем.